Лайма Вайкуле знову в Києві. Латвійська співачка дала сольний концерт у столичному палаці Україна. Щоправда, із запізненням на місяць. Уземко гастролі зірвалися через травму артистки. Що ж насправді сталося, та як зірка почувається нині? Дізнаємось, подробиці на концерті. Иду я рядом с тобою безоглядно Пусть говорят, что стал с годами труден путь Пусть говорят, былого счастья не верну Только не буду верить я таким словам Никому тебя я не отдам Не было бы счастья, да несчастье помогло Вы свой февральский концерт из-за травмы перенесли на весну И теперь вы в Украине в канун своего дня рождения. Мы поздравляем вас с наступающим праздником. В Украине, кажется, много элита. Я хочу сказать спасибо, но больше для меня праздник не мой день рождения, а то, что я сегодня встречу с публикой, и вот это действительно праздник. Любите проводить свои личные праздники на сцене? Нет, это уже было бы слишком. Я хочу куда-то уехать, чтобы не... Только смс приходили. Мои поздравления вот такие, чтобы меня никто не видел, не слышал. Никто мне до меня не дозвонился. Концерт пришлось перенести из-за травмы, которую получили на горнолыжном курорте. Катаясь на лыжах. Вы экстремал, можете себе это позволить? Ведь за плечами большой коллектив, музыканты, вы за них ответственны. Вот я всегда об этом помнила. А в этот раз я решила, э, там такой красивый парень был, я решила выпендриться перед тренером. И, и что? Что произошло? Ну вот я выпендрилась, но э, концерт отменили. И не один. Да, к сожалению. Травма была серьезной? Да, очень серьезная. У меня делали операцию. И очень много занималась э, такой реабилитацией, которая была через боль. Все через боль. Поэтому слишком много боли было. Физической. Как сейчас себя чувствуете? Потому что сегодня придется много танцевать с украинским балетом Freedom. Мой любимый балет. Э, просто я даже не знаю, мне даже стыдно, что с таким замечательным балетом я буду так ковылять. Ну ничего, надеюсь, никто не заметит. То есть теперь вы не можете позволить себе надеть каблуки? Нет, никаких Пока. каблуков, никаких каблуков. Еще какой-нибудь месяц. Маленькая лайма. Впервые не будете танцевать? Я буду, да. Посмотрим, что будет попы крутить. <music> любви под землей, за облаками, в небесах любовь далеко.